Всем ассаламу алейкум ва рахматуллахи та'аля ва баракатуху. Да, давно не выходил прямой эфир, но в то же время, наверное, хотелось бы поделиться некими такими переживаниями, ощущениями внутренними. Чубак Хаджи был для нас очень близким человеком. И по сей день, просто-напросто, по сегодняшнюю минуту не могу принять, не могу просто осознать то, что этого человека нету. На самом деле это неописуемая боль. Неописуемая боль – это огромная потеря не только для Кыргызстана, это огромная потеря для всего тюркского мира, для всего исламского мира. Это был очень приятный, очень светлый, очень добродушный человек, который обладал не только знаниями, мудростью, но еще был носителем очень высоких нравов. И если, как говорится, то, что люди верующие являются свидетелями друг за друга пред Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля, и если наше свидетельство имеет какой-то смысл, на самом деле я являюсь свидетелем, что это был очень достойный человек. Это очень светлый был человек, очень правильный человек. Я с ним не так много времени провел, но бывали моменты, когда вместе ужинали, вместе обедали, на каких-то месте принимали мероприятия. И всегда с ним было очень комфортно. С ним всегда было очень и очень комфортно. Он ежегодно прилетал в Москву вместе с шейхом Абдушукуром. Они принимали участие в том числе и в наших мероприятиях. В Московской соборной мечети читали лекции, читали проповеди, и мечети наполнялись людьми, переполнялись людьми. Люди приходили с тем, чтобы послушаться, с тем, чтобы проникнуться этой атмосферой духовности, которую эти люди несли. На самом деле очень тяжело признать, очень тяжело принять то, что его больше нету. Интересно такой момент, что сегодня утренний намаз прочитал, таспихат посидел, почитал. Потом прилег, и несколько раз утром просыпался от очень сильной боли. Как будто кто-то изнутри прям меня режет. Субханаллах, просыпаешь, сильная боль. Вроде опять засыпаешь, опять сильная боль. И наверное, эта боль, это было как некое такое предвещение того сообщения, которое ты прочитаешь с утра, открыв телефон. Да, субханаллах. Сегодня после полуденного намаза прочитали Коран, прочитали два. Но так как люди с дистанции садятся, зал практически был переполнен, и несколько человек они просто рыдали. Это был просто кто-то сбоку записал видео, выложили тоже в Инстаграм. Не то, что я там попросил кого-то, это независимо от меня эту запись сделали, она такая некачественная. И на телефоне не слышно этот звук, но реально я был свидетелем этому. То, что люди в мечети, находясь в Москве, они просто рыдали. Это был громкий плач. И, наверное, не любой удостоится таких переживаний, когда он уйдет из этой жизни. На днях тоже перечитывал хадис, в котором говорится, что «ля хасада или фиснатейн» нету зависти, кроме как относительно двух людей. То есть двум категориям людей можно испытывать такую благую зависть, когда ты не то что желаешь, чтобы этих благ у них не было, как ты сам стремишься к этим благам. Первое – это тот человек или та категория людей, которым дано имущество, и эти люди умеют расходовать денно и ночно, умеют расходовать это на пути Всевышнего. А второй в хадисе говорится, это тот, кому дарована мудрость, и он также денно и ночно эту мудрость расходует. И на самом деле, Чубак Хаджи, его особенность была, я всегда на это обращал внимание, особенность этого человека была то, что ему была дарована мудрость. Он был очень и очень мудрый человек. И в то же время эту мудрость он умел очень правильно днем и ночью, денно и ночно расходовать. Еще раз повторюсь, это колоссальная потеря, субханаллах, это такая потеря, даже тяжело это себе представить. И, к сожалению, часто, наверное, мы
до конца не ценим тех вот людей, которые являются некими такими светочами, которые несут добро, которые несут свет, которые несут мудрость, которые несут знания, мы не ценим. И зачастую мы начинаем вот переживать, а почему же нас больше времени проводили с ними, когда их уже и нету. И в то же время и шейх Абдуль-Гаппар не так давно ушел из этой жизни, тоже близкий наш, очень близкий наш человек, шейх Чубак Хаджи, многие другие люди уходят из этой жизни, в том числе и носители знаний. По сути, это предвещение, приближение конца света. И как в хадисе говорится, достовернейших хадисов, в которых говорится то, что в преддверии конца света Аллах будет забирать знания. Не то, что Он будет просто лишать людей знаний, будет забирать ученых, будет забирать алимов, будет забирать ученых. И, наверное, точно так же смерть Чубак Хаджи – это, наверное, тоже некий такой предвестник, очередной предвестник приближения конца света. И здесь очень и очень важно нам проанализировать себя, проанализировать свою жизнь, понять вообще, где мы и рядом с кем мы. Очень важно. Все эти события для нас очень глубокое назидание, на котором стоит призадуматься. Иншаллах, в молитве, в дуа целый день сегодня наворачиваются слезы. Субханаллах, субханаллах. Я не знаю даже как это выразить даже словами, но это реально очень больно признать, что этого человека уже рядом с нами нету. И по сути своей, в марте как раз мы планировали мероприятие, практически уже были приобретены билеты. Шейх Абдул-Шукур и Чубак Хаджи также должны быть в числе наших участников данного мероприятия, в числе наших спикеров. Но, субханаллах, с одной стороны не получилось и прилететь, а с другой стороны такой возможности больше не будет. Аллах, субханаллах, инна лилляхи ва инна илейхи раджиун. Иншаллах, все мы свидетели, насколько этот человек был достойный. Иншаллах, мы свидетели как в этой жизни, так и в вечности. Я думаю, что это свидетельство явится очень серьезным заступничеством за Чубака Хаджи вечности. Иншаллах, пускай Аллах окутает его своей милостью, пускай Аллах ведет его в райскую обитель и дарует терпение всем его близким и всему кыргызскому народу. Аминь.